Всем приветики. Я вот только проснулась. Сегодня как бы воскресенье. Время 8 утра. И решила пойти к курям. Тут как раз приготовила. Пойду до курей. Я пропала опять. Всю неделю было, конечно, очень много таких выездных дел. Дома ничего не делала. Зато вчера у нас была очень жаркая погода. Можно сказать, лето было. 25 градусов. Это было, по-моему, даже в тени только. 25 на солнце, конечно, было еще больше. Но сегодня опять 15 градусов. Вот такие вот перемены погоды. Что мы успели вчера сделать? Даже некогда было камеру вчера в руки брать, чтобы что-то снимать. Мне было важно, чтобы это все было сделано. Вот. Мы в курятнике много чего сделали. Немножко огородили здесь, чтобы они на улице могли. Это, конечно, временное, потому что сетка еще не пришла. Эти столбики пришли, а сетка еще не пришла. Поэтому пришлось сделать вот так вот временно. По идее, загончик должен быть больше быть. Вон там один столбик стоит, и вон столбик стоит. Вот такой вот побольше загончик будет. Вот. Как-то так. Вчера они уже здесь гуляли немножко, потому что мне надо было почистить курятник. Вот так вот будем сейчас им открывать, чтобы они могли выходить. Они, правда, потом не сразу все вышли. Они долго думали, выйти, не выйти, что-то боялись. Ну и когда начала я им тут все подкидывать, они потом начали решаться и выходить. Что-то не могу я развязать сейчас. Ну вот, развязала. Ну и вот так вот я... Упс, испугались. Конечно, нарыли опять там. И вываливается все. Сейчас закреплю, чтобы опять им не упало на голову. Вот так вот. Такая система открывания здесь. Вон. Посмотрим, захотят ли они сразу выйти. Спрятались все сразу. Здесь мы почистили им все. Все вывезли. Что значит вывезли? О, уже смело выходят. Уже смело выходят. Вчера вообще не хотели выходить. Так, надо мне вот это... Сейчас все на улицу мне выгребите. Вот так вот. Гнезда подняли, чтобы они не выгребали все это. Вот так вот. И вот здесь вот бортик тоже поставили. Потому что когда открываешь дверь, все вываливается сюда. Как они смело теперь уже выходят на улицу. Смелые стали. Вчера вообще ни в какую, ну ни в какую не хотели. Ни в какую. Не хотели выходить. Сейчас смело выходят. Правда,
Надо каждый раз присматривать, потому что сетка очень низкая. И есть такие меленькие. И садятся на нее. Сетка, которая придет, она выше, будет выше и как бы будет это надежнее. Ну, одна еще не решается выйти. Кстати, еще одну эту сделали, чтобы они могли сидеть. Ищет всех. Потеряла. Куда все делись? Потеряла. Но там небо все затянуло. Не знаю, будет дождь, не будет. Вот такими делами мы вчера занимались. Что, все-таки не решаешься выйти, сидеть там в углу? Кто-то подглядывает. Но из курятника все, что мы вычистили, я сделала грядку для огурцов. Сделала грядку для огурцов, закрыла сразу парниками, чтобы все там нагревалось. И потом могла посадить огурцы. Вот так вот. Думала, у меня 3 штуки вот так вот в ряд войдет, но не тут-то было. Не вошло. Как-то вот так вот. Ой, у меня слива еще не высаженная. Она уже вон цветет. Слива. Здесь молодежь сидела. Шашлыки жарили. Погода была отличная. Не знаю, сколько они сидели. У дочери подружка, у нее ребенок. Свой этот забыли здесь. Кстати, эту черешню, нет, это не черешня, это вишня. Я ее пересадила побольше горшок. Вот так вот. Пока экспериментирую, я же его с семечки посеяла. Ну вот, что будет, то будет. Посмотрим. Ну и тут тоже все гнезда почистили. Это нормально, что они в гнезда тоже, как говорится, серут. Вот. Ну, за ночь ничего не выгребли. Ну, как, ну, что, они спали? Ну, утром. Они же рано встают. Не выгребли, так что этот бортик помогает. О, Малина, спасибо за совет.
Ну, еще писали, что типа там большая дырка, они будут убегать. Ну, сейчас мы там сделали сетку, они туда вообще не заходят. А как придет другая сетка, мы откроем им это и просто вокруг вот здесь вот сделаем сетку, чтобы они могли под домиком тоже ходить. Там уже поставила я песок. Им песок тоже нужен. И, конечно, вниз поставила, чтобы дождик туда не заливал в песок. Эту, конечно, надо будет перевернуть. Сын, конечно, планировал так поставить, но там эти шурупы были слишком длинные. Пришлось ему так поставить. Я говорю, надо это. Я вчера понаблюдала. Они, когда на край встают вот сюда, они скользят. Поэтому надо это поменять. Ну, когда сетку будем ставить, другую, которая придет, поменяем. Дерутся. Ну и, конечно, если они будут чаще на улице и в самом курятнике будет чище, да? Что они только ночью будут в курятнике, а в основном будут на улице. Ну что, она до этой сетки добралась? Ну и вчера тоже вечером наблюдали, думали, ну, сами зайдут или не сами зайдут. Потом уже начало темнеть, что-то они не заходят. Потом думаю, не, надо туда свет сделать, чтобы они знали, что там свет, а здесь темно, чтобы они заходили. Включили там свет. И одна деловая такая села прям вот здесь вот. Все хотят зайти, а она всех клюет и не впускает. Здесь такая очередь составилась. Всех кур, можно так сказать. Пару наглых перелетели через нее. А остальные, даже некоторые уснули. Я говорю, надо пойти, наверное, помочь зайти. Ну и вот так вот помогли зайти. Интересно стоять над ними, наблюдать. Ладно, сейчас поменяем водички. Дам корм. Тут вот он. Еще не дала им. И пойду сама в душ. Себя в порядок приводить. Надеюсь, конечно, за это время, покуда я буду в душе, никто не перелетит и не сбежит. Вроде по прогнозам сегодня должно быть без дождя, но
неизвестно. Но вот такую облачную погоду все равно обещали. Ну вот и все. Поменяла я им водичку. Прислушивается сразу. Кто там разговаривает? Я тут начала кашлять. Кстати, у меня кашель такой сейчас открылся. Они все прям застыли. Водичку поменяла. Почистила этот. Корм свежий насыпала. И вот сейчас думаю, надо мне как-то это все-таки, наверное, подвесить. Вот так вот. На какой высоте, правда, не знаю. Но они постоянно сюда все гребут. И весь корм потом и в какашках, как говорится, и в этом, в опилках. Ну, до этого солома была, сейчас опилки. Надо как-то подвесить, наверное. Придумать. Как вы думаете? Правильно или неправильно? Если она будет висеть, то я не знаю, как буду. Ну, мне кажется, дождик начинается. Ну, оставлю это внутри. Из-за того, что вдруг дождик начнется. Чтобы корм хоть сухой был. Вот, я надеюсь, как дождик начнется, они начнут прятаться. Посмотрим. Мне кажется, уже капает. Чуть-чуть. Да-да, уже капает. Ну ладно. На этом буду я с вами прощаться. Я пошла в душ. В душ себя в порядок приводить и завтрак готовить. Народ все спят, они всю ночь гудели. Буду себя в порядок приводить и завтрак готовить. На этом буду с вами прощаться. Спасибо, что вы со мной. Смотрите мои видео, пишите комментарии, ставите лайк. Подписывайтесь обязательно на мой канал, если еще не подписались. И до новых встреч. Пока-пока.